Та, дівчатка. Це програма «Важайко». Чи знаєте ви, що раніше були телефони із кнопочками, а тепер так звані айфони та смартфони. Що воно таке? Дізнаємось далі. Алло. Що такое смартфон? Це такий телефон є. На маминому телефоні робиться все пальцями. Чому кнопочки обрали? Потому что, чтобы не тяжело нажимать, но не рисовать. Я да. один раз, когда встретила девочку, которая зовут Риса, и у нее был такой смартфон, где там были такие желтые человечки с одними глазами, вот здесь такой кружочек, и с двумя глазами. И да. с ней играла, кто выиграл, то что лабиринт пойдет по другому лабиринту. Угу. Бананы собирать. Зачем людям нужен такой большой телефон? Созводить. Так. еще где-то работать. Потому что можно звонить. И гладь. Всякие игры играть. и Заказывать вещи по интернету, чтобы дом у тебя пригласили. Ребят, а знаете ли вы, что такое планшет? Знаю. Что это? Там можно скачать какие-то игры, там по, по работе тоже самое. Маш, как думаешь? А большие, А я думаю, что большие планшеты показывают всякие картины. Зачем нужен планшет детям? Чтобы там играть и мультики смотреть. А взрослым? Работать. Как там они работают на планшете? Ну они тут там что-то на таких кнопочках пишут там что-то такое делают чтобы работать, писать, и угу. зарабатывать деньги. А вы себе будете покупать айпады, планшеты? Да. Когда будете покупать? Когда вы, когда нам станет 8 лет угу. или одиннадцать? Это очень вредно для для человека, да, вредно? Да. Почма мудрі. Ну этого я не пам'ятаю. Це була думка дошкільнянок, а тепер наукова версія. Раніше, коли не було на світі ані тебе, ані твоїх батьків. І навіть бабусь і дідусі існували великі та важкі телефони. У них обов'язково був дріт, яким і передавалася розмова. Не було в такому телефоні ані ігор, ані калькулятора, і, тим більше, можливості дивитись мультфільми. Пройшли роки, і такий незручний телефон замінив інший, без дроту. Однак поки що його не можна було із собою нікуди носити. Минув іще деякий час. І з'явились мобільні телефони. Перші мобільні звались сотовими. Вони були важкими, великими і з довгою антеною. З кожним роком телефон все зменшувався та легшав. У нього додавали різноманітні функції, типу калькулятора та ігор. І всього кілька років тому наша країна познайомилась із новими телефонами тими, що позбавлені кнопок. Тепер усе, що потрібно зробити власнику телефона, це не нажимати вічно западаючі кнопки, а торкатись екрану. Ти вже знаєш, що зараз телефон допоможе тобі і мультфільм подивитись, і в гру погратись. А от щоб працювати, є так звані планшети. Вони допомагають дорослим у роботі, адже заміняють їм комп'ютери. От ми і дізналися дещо новеньке, а тепер. Те же Чебурашка? Ведь он же должен был меня встретить. На Насильщик! С вас за четыре места. Извините, за три. А я? Правильно получить. Элимонт. Обманули а дурака на четыре кулака? Здравствуй, Гена! Здравствуй, здравствуй, Чебурашка! Почему же ты меня не встретил? А, а я не знал, что ты приедешь. А ты получил мою телеграмму? Конечно, получил. Вот она твоя телеграмма. Подожди. Поменяй местами. Молодец. Ты только посмотри, Гена, какая она красивая. А ты ее читал? Нет, я ждал, пока ты приедешь и прочтешь. Значит, ты не умеешь читать, Чебурашка. Я не умею, Гена. Ну тебе повезло, Чебурашка! Завтра же первое сентября. Ну и что? А то, Чебурашечка, что завтра начало учебного года, ты пойдешь в школу и будешь там учиться, понял? <гас> понял! Это очень здорово! А что, идея, я тоже пойду в школу. Решено. Начинаю новую жизнь. А когда выучусь, пойду в зоопарк буду работать твоим заместителем. Нет, Чебурашка, нет, ни за что. Тебе нельзя у нас работать. А почему? Ну, почему, почему? Съедят. Смотри, мы забыли про школьную форму. Что же делать? В этом магазине мы купим все. Я вас слушаю. Очень нужна школьная форма. Э, ваших размеров не завозили. Никогда. Это ему нужна форма. А, а такого размера не шьют. Меня теперь не возьмут в школу. Возьмут. Еще как возьмут. Здравствуйте! Срочно нужна школьная форма. Здравствуйте! Для мальчика или для девочки? Разве я похожа на мальчика? Нет, но ну вы на девочку не похожи. А на кого? Ну, скорее, на бабушку. Грубиян, темнота! Давай форму! Здравствуйте! Здравствуйте! Здрасте! А, могу я поговорить с директором школы? Здравствуйте, я директор. Вера, я заветую живым уголком. А это черепаха и ворона. Я к вам чебурашку привел, чтобы вы научили его читать и писать да и писать конечно тоже ничему мы научить его не можем у нас ремонт как это так ремонт завтра же первое сентября дети учиться должны а вдруг кто-нибудь пришлет им телеграм вот именно Ремонт. Ремонт. Лариска, вперед. Сейчас они у меня попрыгают. И безобразники, чтобы немедленно все закончили. Есть! Порядок. Сейчас все будет готово. Там за ними Лариска присматривает. Это хорошо. Но у нас нет учителей по живой природе и труду. Я, я буду учителем по живой природе. А я буду педагогом по труду. Я научу ребят делать ругатки и управлять всеми видами транспорта. И самолетом. И самолетом. Если я его добуду.